Приехала вот такая вот прекрасная классика. У людей что-то стучит в моторе. А в моторе стучит вот это. Сейчас покажу вам. Как вам такое, ребятки? Вот так вот, вот эта трещина была внутри, вот так вот терла маховиком под ветер. Ну, правда, никого это не смущало. Так вот помпа. Ну, наверное, вся такая машина. Мы не знаем, что с ней делать. Может ее просто поджечь и все. Это видно, та же самая машина.